два наших товарища из Днепродзержинска до сих пор находятся в СИЗО. 19 марта у 3 наших однопартийцев, в том числе у секретаря обкома Бондаренко Андрея, он является и депутатом областного совета, были проведены обыски под предлогом того, что они создали якобы какую-то там сепаратистскую организацию. Ну, естественно, что мы находимся под колпаком у спецслужб, естественно, они детально изучают нашу работу, но, несмотря на это, основной приоритет в нашей работе – это работа с трудовыми коллективами. То есть люди должны понять, что их беды зависят не от смен имен, не от Порошенко, Януковича, Ющенко и так далее. Основная их беда – это капитализм, при котором они живут. И сегодня мы понимаем, мы определили для себя эти задачи, мы выходим на проходные, раздаем людям листовки с разъяснением того, что происходит в Украине и в области. Естественно, мы принимаем самое активное участие в акциях протеста. Во многом они спонтанны в области, они связаны с проблемами и в ЖКХ, и с тарифами, и с остальными вопросами, потому что жизнь людей не улучшается. Ну, естественно, мы сейчас подбираем кандидатуры для участия в местных выборах, потому что мы понимаем, что от их итогов будет во многом зависеть и судьба всей партийной организации, в том числе и областной Днепропетровской. С моей точки зрения, все это связано с политической целесообразностью. Это заказы. По фактам обысков, они там шли как свидетели, вот те, которые были 19 марта, то есть им не предъявлены никакие обвинения, но в любом случае сам по себе факт того, что партийную организацию, ее лидеров постоянно дергают, естественно, влияет на ее деятельность.